Храпа беспокоит не только мужчин с повышенным весом, но и пример это девушка 54 килограмма, рост 167, и в общем-то предпосылок анатомических храпу нет. Но есть комбинированная проблема искривления носовой перегородки, гребень, ну и вазомоторный ринит, потому что отек мы сняли, и естественно до операции он совсем выглядит по-другому. Поэтому в данном случае мы уберем миндалины, сделаем пластику мягкого неба вторым этапом в этой же операции. А сейчас сделаем септопластику, посмотрим носоглотку. Здесь интересно такие остатки аденоидной ткани, но при этом не мешают. Мы их немножко прижем и, в общем-то, ограничимся больше вазотомией и септопластикой. Поэтому к вопросу о том, что деликатная проблема храпа беспокоит не только мужчин, но и девушек с нормальным весом.